На сегодня. Спасибо. Билет на поезд как лотерейный. Никогда не знаешь, какой попутчик тебе попадется. Можно с вами пообщаться? Да, конечно. Гурман Сколько же куриц на вашей совести? Но мы любим все остренькое и пахучее. балагур, Вы часто устраиваете свадьбы у железной дороги? философ Время, пространство, как-то по-другому, наверное, воспринимается. или даже лекарь. Тут можно посетить стоматолога. Сколько дорог, столько и уникальных знакомств. Я здесь родился в детстве, я засыпал под стук колес. Под стук колес. Смотрите на канале Телепутешествия. Сразу видно, человек изменился. Счастливая улыбка, другое лицо стало.